Денис Клявер и Ева Польна довольно долго не афишировали то, что у них есть общая дочь. Как оказалось, много лет назад между звездами вспыхнул жаркий роман, который обернулся рождением очаровательной девочки Эвелин. На днях наследница артистов отметила 13-летие. Клявер поспешил поздравить ее с этим значимым событием. Мужчина отметил, что всегда старается быть рядом с Эвелин, поддерживать с ней связь. Поклонники пришли в восторг от трогательного поста певца, а многие из них обратили внимание на то, что девочка очень похожа на маму, прекрасный ребенок. Пусть будет счастлива, такая красавица. Очень похожа на Еву Польну в молодости. Денис, вы такой молодец. Многие мужчины после расставания забывают про детей, делились мнениями фанаты артиста. Кстати, сама Ева Польна тоже не стала игнорировать важный для дочери праздник. Она посвятила девочке пост в Инстаграме и пожелала ей невероятно ярких, насыщенных событиями будней. Дорогая наша Эвелин, тебе сегодня 13. Такой прекрасный и серьезный возраст. Желаем тебе радостного, яркого, интересного года. Крепкого здоровья, успехов в учебе и увлечениях и верных настоящих друзей рядом. Бесконечно любящее тебя семейство, написала артистка. Сама Эвелин выглядит на снимках невероятно счастливой. Ранее Клявер рассказывал, что девочка живет с матерью, но довольно часто гостит у него дома. Она смогла найти общий язык с женой певца и его сыновьями, несмотря на интерес со стороны поклонников. Денис и Ева редко выкладывают фотографии девочки. Также они предпочитают не рассказывать о достижениях и успехах Эвелин. Однако фанаты уверены, что наследница артистов обязательно пойдет по их стопам. Тем более, она обладает яркой внешностью и привыкла вращаться в творческой среде. Вполне возможно, что звездные родители просто не хотят торопить Эвелин с выбором профессии. Несмотря на постоянную занятость, Денис и Ева стараются уделять максимум свободного времени дочери. Класс пост 487 178 подписчиков.